Я думаю, что сейчас у нас погода будет прекрасна, мы все соберемся у сцены, потому что сегодня самая талантливая молодежь не только Республики Хакасия, но и Сибири покажет себя, свои таланты на большой сцене и заявит о себе громче. Ну а мы вместе с правительством Республики Хакасия готовы поддерживать нашу инициативную молодежь и давать им возможность выступать на большой сцене. Поэтому я желаю всем участникам удачи, ну а вам, уважаемые зрители, провести хорошо время. Отличный фестиваль, громче, мы будем проводить его каждый год. Вообще подготовка шла 3 месяца и, конечно, все боролись, все на самом деле большие молодцы. Творчество — это самое главное. Я хочу сегодня поздравить всех, потому что все стали сильнее, все вкладывали свои идеи, свою энергию, и это самое главное. Давайте пожелаем нашим ребятам удачи, чтобы все у них получилось. Удачи!